Добрый день, мои хорошие! Вы на канале Светланы Лосевой, и это канал о вязании. Сегодня я хочу вам предложить связать вот такой очень необычным узором топ летний. Ничем он сильно не отличается, не выделяется из массы похожих топов, да. Обычная полухлопковая пряжа, но узор, девочки, я обратила внимание вот на этот узор за его какой-то, знаете, необычности и, в общем-то, такой витиеватость, да. Оказалось, что похож он на колокольчики. И сегодня очень я захотела показать, как его вязать. Очень он мне понравился, но сразу предупреждаю, не для начинающих такой узор. То есть здесь нужно уже иметь опыт, девочки, реально вам говорю. А так очень-очень необычно, витиевато смотрится, знаете, с такой изюминкой, будет привлекать внимание именно вот своей вот этой сложно выполненной структурой вот этого узора. И поэтому решила я сделать все-таки по этому топу мастер-класс, хотя думала, что ничего в нем как бы такого, да, нет, а вот узор, ой, какой сказочный оказался. Итак, как всегда в нашем мастер-классе будем составлять с вами инструкцию по вязанию на 4 размера. На этот раз я взяла 46, 48, 50, 52 размеры. Вот у нас будет использоваться вот этот витиеватый узорчик необычный и лицевая гладь. Всем, кто любит что-то необычное, какие-то наряды любят с изюминкой, и это именно тот самый случай, на который стоит обратить внимание и попробовать связать этот узорчик. Потом его можно будет применить еще где-то, например, для вязания каких-то тоже красивых вещей, детских там, или, в общем-то, для джемпера, как-то в отделке его очень классно применять. И, в общем-то, ну, просто возьмите себе на заметочку, попробуйте, потренируйтесь. Реально вещь стоящая. Итак, начинаем с вами выбор пряжи. Дорогие рукодельницы, я очень рада, что вы зашли на мой канал. Если вы впервые на моем канале, пожалуйста, не забудьте подписаться. На моем канале много интересных мастер-классов по вязанию спицами и крючком. И их будет еще больше. Вы будете узнавать о новинках моего канала сразу же. Не забудьте поставить лайк под видео. Это поднятый вверх пальчик. Ваши лайки повышают рейтинг видео. И это не пустые слова. И к тому же, так видео попадает в вашу папочку понравившихся, и вы никогда его больше не потеряете. Для вязания этого красивого топа я выбрала пряжу Milk Cotton из золотой коллекции, выполненной по германской технологии пряжа. Смотрите, 45% хлопок, 15% шелк и 40% акрил. Цвет 0,9. Так. И смотрим. Метраж нас интересует. Вот он. 50 грамм, 150 метров. Вот такой интересная пряжа. Средней толщины, хорошей скрутки, вязать удобно, девочки, сразу говорю. Приятная пряжа. Так, и вот так выглядит наш узор. Очень такой он у нас витиеватый, я бы сказала. Колокольчики. Такие своеобразные колокольчики. Очень меня привлек именно этот узор своей вот такой вот какой-то витиеватостью. Ну, как сказать, очень не похожий он ни на... Так-то топ очень простой, обыденный. А вот именно этот узор не самый легкий, я бы так сказала. То есть опыт потребуется. Здесь нужно будет, сразу вам скажу, 5 петель провязать одной изнаночной. То есть это может не с первого раза даже получиться. Но мне вот получилось. Я решила вам порекомендовать тоже такую красоту опробовать связать. Итак, давайте посмотрим схему этого узора. Таким образом у нас выглядит с вами схема узора. 6 петель всего раппорт и 10 рядов в высоту. Но здесь такая фишка будет у нас, что
Собственно, мы будем вязать только один раз с 1 по 10, а затем будет повторите с 5 по 10 каждый раз. Да? Делайте скрин, здесь все есть и очень легко все, в принципе, объясняется условными обозначениями, как что вязать. Никаких сложностей нет. Да? Так, теперь пора выкройку. Выкройка тоже наипростейшая. Тоже наипростейшая. Вот такая выкройка у нас с вами. Видите, да? Это естественное расширение, когда мы переходим от узора к лицевой глади. Когда будем вязать узор, вы это поймете. Там разная плотность получается. Так, ну и, собственно, вот такая выкройка. Я вам попетельно вообще все объясню в конце видео. Сколько петель набирать, на какой высоте меняем узор и так далее. Да? Что такое вертикальная плотность, что такое горизонтальная плотность. Все сегодня подробнейшим образом рассмотрим. Описание очень простое, девочки, смотрите. Смотрите, что у нас получается в описании. Собственно говоря, размеры я уже назвала: 46, 48, 50, 52. Расход пряжи у нас пойдет 450 грамм. Спицы номер 3,5 будем использовать. И очень, значит, простое тут описание. Набрать петельки, связать узором 1 на высоту 34,5 сантиметра, затем перейти на лицевую гладь, да, и на определенной тоже высоте от смены узоров формировать плечевой скос. Вот эти попетельные выкладки, я их вам объясню, откуда они взялись сегодня в конце видео. Так, и, собственно, остается петли выреза горловины, мы их закрываем одним рядом. Все. Перед у нас такой же, как спинка вяжется. У сборки вообще все просто: выполнить плечевые швы и боковые швы. Все. Вот такая простота. Давайте с вами больше не будем занимать время и начнем сразу вязать этот интересный и увлекательный узор. Итак, я набрала, девочки, для образца 38 петель. Я буду вязать 6 раппортов по 6 петель и 2 кромочные. И первый ряд у нас все петли лицевые вяжутся. Лицевые петельки. Я уже вот вяжу. Продолжаем самостоятельно. Так, у нас с вами второй ряд вяжется следующим образом. Но я уже вот начала вязать, потренировалась, так скажем. Смотрите, девочки, значит, первая петля у нас из одной петли вывязывается 5. Из одной петли я вывязала лицевую, сделала накид, еще раз вытянула петлю, уже вот 3, еще раз накид и еще раз вытянула. Из одной петли 5. Из следующих 5 петель провязываем вместе одной изнаночной. Да, это не легко, но надо. Вот таким образом провязали все 5 одной изнаночной. Все, раппорт узора связан. Вот такой у нас раппорт. Опять из одной петли вывязываем 5, как я уже говорила, да? А из следующих 5 петелечек вывязываем одну изнаночную. Из 5 петелек одна изнаночная вяжется. Вот таким образом. Так, следующая опять идет у нас из одной петли 5. Раз вытянули накид, 2 вытянули накид и 3 вытянули. Все. И опять из 5 провязываем 5 петель, провязываем одной изнаночной. Да, это нелегко, согласна, но надо. Так, все. И кромочный у нас остался изнаночный, провязываем. Третий ряд. Все петли изнаночными вяжем. Все петельки в третьем ряду вяжем изнаночными. Продолжаем так, девочки, самостоятельно до конца ряда.
вами 4-й ряд, и мы вяжем то же самое, что вязали во втором, только в шахматном порядке. То есть сейчас у нас будут с вами 5 петель вязаться одной изнаночной. Вяжем 5 петель изнаночной одной. А далее в следующую петлю из одной 5 вывязываем. Раз, делаем накид, вытянули петлю, 2, сделали накид, вытянули 3 и спустили петлю, да? Далее из 5 провязываем одной петлей изнаночной. 5 петель одной изнаночной провязываем. Так, и далее из 5, из одной петли 5 вытянули. Раз, накид, вытянули 2, накид, и вытянули 3. Из одной 5. И далее опять из 5 петель провязываем одну изнаночную. Не всегда, да, получается, но тут надо наловчиться. Продолжаем до конца ряда так. 5-й ряд, все петли изнаночные вяжем. Первые кромочные петельки все вяжем изнаночными. Продолжаем вязать также до конца ряда. 6-й ряд мы вяжем. Смотрите, девочки, 2 накида, 1 лицевая. 2 накида, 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 лицевая. Продолжаем. В 7-м ряду, смотрите, мы сбрасываем накиды предыдущего ряда и вяжем одну изнаночную. Так, сбросили, связали изнаночную. Далее опять идет изнаночная. Накиды спускаем, изнаночная. Накиды спускаем, изнаночная. И так до конца ряда. У нас очень длинные получаются такие петли. Видите, да? Вяжем до конца ряда. Очень длинные петельки у нас, девочки, с вами вот такие вытянутые получились. 8-й ряд вяжем. Так, начинаем с вами из первой петли вывязывать 5. Я уже так делала, да? Раз, вытянули петлю, сделали накид. 2 вытянули, сделали накид. И 3 вытянули, сбросили петлю. Далее из 5 петель вяжем одну изнаночную. Затем опять вяжем из одной 5. Вытянули, раз, 2, 3. Опять из 5 5. И снова из одной 5. Раз, 2, 3. И снова из 5 вывязываем одну изнаночную. И из одной снова 5 следующая. И так до конца ряда вяжем. Так, в 9-м ряду у нас с вами все петли изнаночные. Продолжаем так вязать.
Затем из одной вяжем 5. И снова из 5 вывязываем 1 изнаночную. Из одной вывязываем 5. Вот такой необычный у нас получается с вами узор. Сейчас повтор будет идти с 5-го ряда, девочки. То есть с 5-го ряда мы вяжем первый ряд изнаночные петельки все. 5-й ряд вяжем все петли изнаночные. Вяжем так до конца ряда. Так, девочки, смотрите, что у нас получается, когда мы вяжем этот узор. У нас получается, значит, сам узор, и вот я лицевую гладь еще связала. У лицевой глади явно другая плотность, вы видите, да? Вот, и вот так выглядит наш ажурный узор. Ну, я считаю, что несмотря на то, что он не очень просто вяжется, но он очень интересный. Прям такой интересный. Можно постараться, можно немножечко повозиться, но такую интересную красоту ажурную связать, на мой взгляд. Так, давайте сейчас с вами сделаем расчет плотности. Так, делаем с вами влажную тепловую обработку образца. Вот таким образом мы воздействуем на него и тянем в разные стороны наш красивый ажур. Так, все, потянули, растянули, пусть сохнет. Так, девочки, давайте померяем с вами ширину и высоту образца. Итак, ширина нашего узора. Вот так она у нас свободненько лежит полотном. Смотрите, 16,5 у меня получается, и в наборе участвовал 38 петель. 38 поделить на 16,5 получается 2,3 плотность. Сейчас мы это запишем. Я пишу, что в 1 сантиметре 2,3 петли. Так, теперь по высоте тоже измеряем, значит, по высоте первый узор 11 сантиметров. И здесь использовалось, сейчас скажу, сколько рядов. Смотрите, девочки, у нас, значит, получилось 16 рядов. Мы поделим на 1 сантиметр. Получаем плотность, ну, одна, так и запишем, 1,45 для точности расчета. В 1 сантиметре 1,45 петель. Ряда. Так, ну и все. Про лицевую гладь. Давайте, лицевая гладь у нас с другой плотностью у нее будет. Также мы померяем ширину. Так. — 17,5. То есть на 1 сантиметр больше, и 38 петель. Делим 38 на 17,5. Получаем плотность 2,2 запишем. Запишем, что в 1 сантиметре лицевой глади 2,2 петли. И по вертикали измеряем полотно наше 4 сантиметра. И сейчас я скажу, сколько здесь рядов. Девочки, у меня получилось 9 рядов на 4 сантиметра. Делим, получаем плотность 2,2. Запишем, что в 1 сантиметре лицевой глади 2,2 ряда умещается. Так, все. А теперь будем делать расчеты. Вот такая у нас будет, девочки, с вами выкройка. Довольно мутная, но ничего.
Очень простая, очень простая. Вот это естественное расширение идет за счет разности плотности, да, узора. Вот, видите, как мы вязали, видите, у нас лицевая гладь расширяется. Так, и смотрите. Красивые наши колокольчики мы вяжем на высоту 34,5 сантиметра. И я сразу перевела это в ряды. У нас была с вами вертикальная плотность, да, у колокольчиков мы померили 34,5. Я умножила на плотность 1,45. Так, 34,5 на 1,45 получается 50 рядов. Видите, откуда взялась эта цифра на выкройке. Набирать мы будем петельки тоже согласно нашей плотности. Для этого узора в 1 сантиметре 2,3 ряда. И если считаем, что на 46-48 у нас 52 сантиметра будет ширина спинки, и для 52 размера у нас будет 58 сантиметров ширина спинки. Соответственно, я умножаю эти числа на плотность 2,3. Получаю количество петель, которые нам необходимо набрать. Смотрите, значит, 52 сантиметра умножить на плотность 2,3. 120 петель. Мы будем набирать 122, потому что еще вмешиваются 2 кромочные. То есть 120 округлили, да, и не хватает 2 кромочных до полного раппорта. У 58 сантиметров на 2,3 здесь, в общем-то, собственно, все хорошо. 134 петли. Хорошо у нас раппорт 6 петель хорошо вмещается. Смотрите, 134. Мы поделим с вами на 6. Получим 22 раппорта. То есть 22 я умножила на 6. Это число петель в раппорте. У меня 132 плюс 2 кромочные, 134 петли. Да? Понятно, как я определила. А на первый размер у нас 120 петель мы поделим на 6. Ну, это понятно, что 20 раппортов по 6 петель и 2 кромочные. Теперь дальше, девочки, вот мы вяжем этим красивым узором 50 рядов, да, и далее у нас переходим на лицевую гладь, и здесь у нас естественный скос будет формироваться, высота будет 16-18 сантиметров, мы их также переведем в ряды. Здесь другая плотность, здесь лицевая гладь, и у нас в 1 сантиметре 2,2 ряда. Поэтому, смотрите, в первом случае 16 сантиметров, умножить на 2,2 плотность, это будет 36 рядов. Все время это выражается в четных числах. И далее 18 умножить на плотность 2,2, это будет 40 рядов. Вот таким образом, да? Начинаем. Следующее у нас идет действие. Мы формируем скос плеча. На плечо, как определить, сколько петель, прежде чем посчитать скос, надо определить, сколько петель мы будем убавлять по скосу, да, и какая высота этого скоса. Вот смотрите, стоит 8 сантиметров на все размеры, 8 сантиметров лицевой глади мы умножаем на плотность 2,2. 8 умножить на 2,2, это будет, девочки, 18 рядов, я округлила, да, то есть скос составляет 18 рядов. Так, если мы будем делать с вами убавки в каждом втором ряду, да, в каждом втором ряду, то этих убавок будет 9 штук. Так, отлично. И теперь нам надо определить, сколько же петель у нас с вами будет здесь убавляться. Смотрите, вырез горловины написано 15 сантиметров, его полуразмер. То есть 30 сантиметров планируется такой широкий вырез. И мы эти 30 умножаем на плотность 2,2. У меня получилось 66 петель на все размеры, девочки. И теперь из общего количества петель, которые мы набирали, вычитаем 66 петель вырез горловины. И остается у нас то, что на плечи идут. То есть 122 петли первый размер минус 66 петель вырез горловины. Получается 56 петель. Мы их делим на 2. На каждый скос 28 петель. Вот они, эти 28 петель. Мы их сейчас будем с вами равномерно распределять, как нам их здесь закрыть, как нам их здесь
убавлять. Смотрите, 9 раз в каждом втором ряду мы должны убавить с вами 28 петель. Как это сделать? На второй размер у меня получилось, кстати, число 34 петли. Так, ну я здесь вот таким образом распределила. 8 раз я буду закрывать по 3 петли и 1 раз 4 петли. Вот так. У меня получается 28 петель я закрыла за 9 раз. За 9 раз в каждом втором ряду. То же самое здесь. 8 раз по 4 петли и последний раз 1 раз по 2 петли закрывается здесь скос. И затем одним рядом закрываются все 66 петель выреза горловины, девочки. Вот и все. Вот такое простое объяснение я вам представила. Очень простое объяснение. Надеюсь, вам понятно, для чего мы считали вертикальную плотность. После стирки изделие вытягивается, и мы это уже сразу учли в образце, когда его как бы отпарили горячим паром, он у нас вытянулся в естественных условиях, и потом мы все это дело измерили. Да? Узор довольно великолепный и необычный, вот эти вот висюлечки, колокольчики, очень-очень они эффектно будут смотреться. Лицевая гладь смотрится благородно в сочетании с таким витиеватым узором. Вот, поэтому я рекомендую, несмотря на кажущиеся сложности этого узора, все-таки вам связать. Связать, попробовать освоить данную технику вязания этого узора. Итак, мои хорошие, до новых встреч. Удачи!